Вокруг меня летает рой пауков, а когда-то здесь летали самолеты. Мы в селе Пихтовка Колыванского района. В советское время это был районный центр. Здесь был леспромхоз, маслозавод, железная дорога до самого Транссиба, а за моей спиной аэровокзал. С этого аэродрома самолеты долетали до аэропорта Северный в Зельцовском районе Новосибирска чуть более чем за полчаса. А сегодня здесь запустение и разруха.